Всем привет! Сегодня продолжение видео. Будем наклеивать сюда резинку Уплотнить. Купил в магазині такую резинку. Ну для дверей, для обычных. Разрезав она была двойна. Сейчас попытаемся щось что зробить. Чтоб було так, як на цій фарі. Не знаю сейчас як воно получится. Чтоб було вот так. корзинка была. Сейчас будем пробовать. Треба дожирить это то все. аккуратно. Так. Сейчас. Берем вот здесь. Тряпочку. И начинаем. Ну, на что вышло? Тепер перевертаємо пару верх ногами. Що Це у нас верх вниз получається. Отриваємо. І акуратно якраз в стик Да, конечно, бы бассейна было бы лучше, но... Теперь срабатываешь. Иначе а чуть-чуть достаточно непоганой получилось. Трофи кривовато, конечно, но в общем и целом пойдет. Сейчас другу изоленты так уплотный, так сказать. так вышло. Так, все, вторую резинку. В принципе, можно отрывать. Дай. Опять. Опять растворитель. Протираем. Наверное. кусочек резинки. Отдадим. То есть закинул весь. А, 9... закину, а ёб ты Да. Ладно. Оп. Ну, якость так. так у нас получилось? Ну, сейчас будем ставлять на машину, побачим, что оно у нас будет. Лизу в яму открываю, пробую прикручивать. <coughs>

на стяжках, там закрепил вверху, ну, якось так. <как> Вікно Казав своє рішення проблем з резинками, в принципі, все буде фари в скором времени, я думаю, робити послевихоних з понеділка, може бути, або задні тормоза. Так що, все. Всем спасибо, всем пока. Подписывайтесь на канал, ставьте лайки, комментируйте. Все. Всем удачи. Пока.